Ренат Софиевич, еще раз вернусь немного к политике. Раз уж так вы буквально же были постоянно рядом с Ельциным, и даже в Татарстан, когда он приезжал, вы рассказали в одном из своих интервью, что вот он просто взял и сказал политикам того времени, руководству Татарстана того времени: да, берите суверенитета сколько хотите. Это прям прямое указание к действию было, да? Ну, Борис Николаевич, с чем мы на сцене вместе сидели, когда встречались с писателями. Ну, наши писатели, там, Аксакала, молодые писатели, ну, начали там уже, когда первый руководитель страны перед ними лицом к лицу осмелели, потому что Борис Николаевич для себя как-то сблизить с аудиторией умел, он трибун был, интересный человек для беседы. И как-то, когда ему такие вопросы начали задавать один за другими, он на меня повернулся, говорит: Ренат, скажи, что мне сказать, чтобы понравиться им? Вот это точно. Я это не писал, по-моему, нигде. Я говорю: обещайте суверенитет республики. Потому что вся интеллигенция этим болела. И у меня в душе это было. И он встал, да, когда ему, по-моему, Амирхан Миники или Роберт Батуллин задал такой вопрос, он сказал: берите столько, сколько проглотите. Очень мудрый ответ. Очень мудрый ответ. Как считаете, правильно ли распорядились таким вот, можно сказать, зеленым светом? Берите сколько хотите. Это история рассудит. Я считаю, что некоторые люди правильно пользовались этим, но для народа, для ее культуры, я думаю, очень много ошибок сделали. Может быть, вот само понимание суверенитета, оно очень, так скажем, бывает индивидуально, да, в зависимости от группы населения. Вот что такое суверенитет для человека, который на ферме работает? Что такое суверенитет для политика? Суверенитета, внутри суверенитета не бывает. Россия определила, заявила о суверенитете. И этим развалили Советский Союз. Ну, татарстанский суверенитет – это относительный суверенитет. Но, к сожалению, мы в области культуры, языка, просвещения больше об этом должны были думать. Но, к сожалению, многие решили, что суверенитет – это вседозволенность, экономическая самостоятельность. Дайте, пока есть возможность, нахватали, но в любом случае распорядились неправильно, я считаю. То есть была возможность как-то по-другому построить все, да, но сделали так, как сделали. Много и хорошего было сделано, но не все правильно было использовано. Тогда вот вдогонку к этому вопросу, то, что сейчас происходит в национальной политике Татарстана, то, как сейчас поднимается вопрос о сохранении татарского языка, какая роль того, что произошло в том, что в данный момент это уже острейшая проблема сохранения вообще идентичности, татарскости, нации как таковой, народа как такового. Какие шаги нужно сейчас предпринимать? С чем из того, что говорит руководство, интеллигенция Татарстана, вы согласны? А что бы вам хотелось сделать по-другому? Как вы видите решение национальной проблемы? Очень многое уже упустили. Очень многое упустили. Прежде всего, национальное просвещение почти ликвидировано. Вот без просвещения сохранить язык невозможно. Многие думают: вот говорите в семьях у себя, говорите с детьми, и сохранится язык. Это просто наивный ответ.
наивный ответ. Дети и народ изучают тот язык, который им в повседневной жизни и в росте, и в карьерной росте, и интеллектуальном росте способствует, помогает. К сожалению, татарский язык, национальные языки и национальных регионах вытеснили из этого. Это во-первых. Во-вторых, всегда татарскую литературу, татарскую культуру обеспечивала знатоками, свежим воздухом татарские село. Села были очень сильные. Просвещение было в сельской местности очень на высоком уровне. Все это, к сожалению, сегодня ликвидировано. На сельской местности, по сути дела, населения молодежи почти не осталось. Вот я о своем родном селе много раз говорил и повторяю. Когда мы шли в первый класс после войны, в нашей деревне было 3 класса. Вот на первый класс мы шли 1 А, 1 Б, 1 В. В каждом классе по 30 учеников было. В прошлом году в той моей родной деревне, большущей, 1 ребенок шел в 1 класс. В этом году ни одного ученика на 1 класс уже не было. Хотя существует еще школа с 9-классным образованием. Вот это не только у нас. К сожалению, в подавляющем большинстве населенных пунктов такая ситуация. Все ринулись в города. Почему ринулись? Потому что в деревнях колхозы ликвидировали, людям работать негде, людям воспитывать своих детей, их обучать негде стало. Смысла не осталось. Это во-первых. А во-вторых, ЕГЭ придумали. ЕГЭ, чтобы поступать, чтобы человеком стать, надо высшее образование получать. ЕГЭ строго на одном языке принимается. А родители думают, а какой смысл мне мучить ребенка родным языком, если он этим языком не имеет возможности дальше пользоваться. Но скажите, это же ведь ужасно, это же результат, собственно, того, что происходило все предыдущие годы, что вдруг родителям приходит эта мысль в голову, зачем мне мучить своего родного ребенка родным его языком. Это же вот это самое страшное, мне кажется, что произошло за эти годы, что человек, татарин, знающий татарский язык, да, вот старшее поколение, все-таки еще бабушки, дедушки, это как-то еще передалось, он начинает думать вот в этом ключе. Это не нужно, это незачем, это только мучить ребенка и так далее. Самая большая трагедия – это ликвидация населенных пунктов. Это по всей России. Нет настоящей русской литературы без российской глубинки, российских сел. Нет настоящей татарской культуры, татарской литературы, если у нас не будет татарской деревни, татарских сел. Потому что в городских условиях постепенно, вот говорят, зачем обучать на родном языке в школах Татарстана. Ну, если хотите, давайте дополнительные уроки, дополнительные классы пусть организуют, а в то же время английский язык обязательный. Что мы так беспокоимся, чтобы наши дети скорее завершили школу, да, и лучшие из них поехали служить Америке, поехали служить европейским странам. Но ведь в практике так получается. Да. Дети всех руководящих почти за границей учатся и за границей остаются. Гражданами становятся тех стран, которые нас поливают
с чем попало и где попало. Значит, это можно за счет бюджета и государства. А родные языки, посмотрите, ну мы татары, угрофинские народы, удмурты, марийцы, мордва, они почти уже потеряли свой родной язык, к сожалению. А тем не менее, ведь из-за вот этих, казалось бы, сейчас небольших уже, да, национальностей, народов вышли замечательные поэты, замечательные писатели, и историки, замечательные граждане Родины. Да, да. Просто деревня все-таки, деревня, село – это как академия жизни. Никогда невозможно в городе стать настолько сферически развитым человеком, как в деревне, мне кажется, потому что в деревне есть связь с природой, связь со своим родом, связь со знаниями, которые накопились столетиями в этом месте. В городе этого нет. Символом Родины никогда каменные стены, каменные многоэтажки не считались. Да, земля. Символом Родины береза, поля, цветы, луга, речки, вода. Вот символ Родины, где она находится. И если мы родную землю, деревень оставляем на месте бывших полей, если бурьян растет, значит и состоянию Родины вслед за этим идет подобной запущенности. Какой закон вы бы сейчас приняли, если бы вам сказали, подписывайте, примем прямо сейчас? Возрождение села. Вот бываешь в европейских странах, вот Швейцария, Австрия. Знаете, села цветут. Да. Тут же производят продукцию, тут же сыр делают, продукцию делают, и сами же и продают. И молодежи много, да, и дома живые, и все. Страна процветает. Да. И никаких проблем нет. Вот в Швейцарии государственные языки: французский, немецкий, английский, итальянский. Пожалуйста, говорите, никто никого ни с кем не конфликтует, не воюет, друг другу понимают. Да. А нам тесно. Угу. Очень странно, России. Да? Странно, что у нас почему-то берут вот то западное, что совершенно не нужно было бы, да, применять у себя на родине, но не берут вот такой пример. Давайте больше жаловаться не будем. Договорились. Перейду сейчас к вещи, к труду большому, который, если я помню, вы назвали главным романом. Это роман «Мост над адом». О человеке. Я начала читать этот роман сейчас где-то вот на середине, и читая роман, я понимаю, что вообще неудивительно, что именно этот герой вас заинтересовал. Я совершенно сразу же провела параллель, как только поняла, вот о чем роман, прочитала биографию Мирсаита Султангалиева, и я поняла, что вы одной крови люди. То есть это был человек, который был абсолютно неравнодушен к судьбе своего народа, прежде всего. Человек, который писал, любил читать, писать, творить. И это человек, который был неравнодушен к политике, и всеми своими силами, и умом, интеллектом, физически он отстаивал национальные вопросы, отстаивал народы России и видел Россию именно как многонациональную страну, как империю. Я тут же провела эту параллель, и мне неудивительно, что вам этот герой был интересен. Как вы познакомились с этим человеком, то есть как с этим историческим персонажем, да, и как вы пришли к этой идее написать о нем? То есть это же ведь не за один день произошло. Ну, когда студентом был, когда в аспирантуре учился, я изучал, можно сказать, всю дореволюционную печать на старой арабском алфавите читал. И, естественно, слушал лекции, где главным врагом Советского Союза являлся среди других, в том числе и Мирсаит Султангалиев. Ведь когда много кого-то шельмуют, всегда интерес появляется. Кому это интересно, да, кому это нужно? Да, что он сделал такого
чтобы его назвать врагом номер один. Я поинтересовался, стал потихонечку в архивах, где можно, куда я доступен был, изучать, интересоваться, и ничего крамольного не замечал. Прекрасный человек, жил с болью за судьбу всей страны, абсолютно его и националистом называть или обзывать невозможно было. Это подлинный строитель нового общества, многонационального Советского Союза с республиками национальными, теоретик, можно сказать, и основатель этой теории национальных республик. По сути дела, многие статьи и Владимира Ильича Ленина, и Сталина по национальным вопросам написано, насколько мне известно, не без участия Мирсаида Хайдаргалиевича Султангалиева. Он не случайно возглавлял этот комитет при новом государстве. Ну, интересный человек, грамотный человек, образованнейший человек. Ну, в 30-е годы такие люди ненужными становились. Да, его то в тюрьму, то из тюрьмы, то в конце концов ссылка и расстрел. И... Всегда люди, которые приходят к большой власти, они вытесняют или ощущают вокруг себя тех, которые им способствовали приходу к власти. Вот Султангалиев был одним из таких жертв. По сути дела, если сегодня национальные республики, как Казахстан, Узбекистан, Азербайджан, Туркменистан, Украина, Белоруссия уже стали государствами самостоятельными, они прежде всего должны благодарить его национальные изыскания. Я не сторонник, что страну надо было разрушать. Ее разрушили не сторонники Мирсаида Султангалиева, ее разрушили именно западные разведчики. По сути дела, 90-е годы. Ну, внедрение, наверное, просто, да, в политику. Это была победа. Победа была наших недоброжелателей. Разрушение СССР. И народ высказывался 100% за сохранение этой великой нашей Родины. Народ страны высказывался. Но решили так. Ну, Султангалиев, по сути дела, до сих пор еще недооцененный человек, поэтому роман о нем больше и чаще востребован за границей, чем у нас в Татарстане, да, имя не совсем такое еще известное. Российской Федерации. Его реабилитировали вот в 90-м году. Я знаю, что вы даже участвовали в этом процессе. Естественно. Да? И еще немаловажный, конечно, факт. Понятно, что эта книга получилась именно такой, какой она получилась, благодаря тому, что, опять же, случайное стечение обстоятельств политической вашей жизни привело к тому, что вы попали в архивы КГБ, да, и в таком, вот получается, в таких условиях вы нашли очень много. Давайте так не будем говорить. Я исчерпал все возможности наших архивов изучить. Доступных, да. И недоступных. Мне посчастливилось. Судьба так распорядилась. И за этот роман мне не стыдно. И я с гордостью я предлагаю своим читателям еще до сих пор. И у себя в стране, и за рубежом. И за рубежом. Там выдумки нет. Да. Так более того, у вас получилось найти такие архивные документы, где реальные диалоги записаны, да, то есть что получается, любые диалоги, которые происходили в высших эшелонах власти в те времена, они так или иначе прослушивались, записывались, то есть и документировались. Это же удивительно.
И во все времена все документально зафиксировалось. И даже телефонные разговоры между Лениным и Сталиным зафиксированы и хранятся. Так что секретов от читателей быть не может. Рано или поздно это все будет доступно. Да, пока в это вот очень сложно верится, что в художественное произведение вошли совершенно реальные исторические документы и факты. Но, тем не менее, вот роман «Мост над Адом» — это действительно великое произведение, потому что там целый пласт истории сквозь вот жизнь одного очень большого, исторически значимого человека, реального персонажа. Это великолепно читается и переведено на русский язык, кстати, тоже очень хорошо. Вы всегда пишете на татарском, да? Ну, где-то вот «Крушение» я сам написал на русском, потому что никто ее передать не смог бы, как я. Татарский вариант и русский вариант, они даже, можно сказать, разные произведения. Ну, хотя документы, фактические материалы не искажаются, но написано автономно. А этот роман перевел очень хороший человек, Ахьяр Хакимов. Он в свое время, в то время работал заведующим отделом литературной газеты. Это большой орган был. И писатель очень известный. Вы возглавляли около 10 лет Союз писателей Татарстана. И вопрос мой сейчас вот как раз о татарской литературе. Понятно, что в советское время было достаточно много писателей татарских, которые писали на татарском языке, великолепно писали, ваши коллеги, вы. Сейчас что происходит с татарской литературой именно на языке, на татарском языке? И вообще, надолго ли еще мы можем вообще говорить, долго ли мы можем говорить о татарской литературе? Или уже, в принципе, это Нет, кончается? писателей и сегодня очень много, пишущих на татарском языке. Более 350 писателей начисляются в Союзе писателей Татарстана. В литературу еще идут талантливые люди, хорошие поэты, хорошие прозаики, драматурги имеются. Но только есть одно «но». В свое время в литературу приходили и из Астрахани, Нижегородской области, Пензенской области, Рязанской, Тамбовской. Вот на днях вот здесь в здании пройдет юбилейный вечер в этой библиотеке Хадит Акташа. Он из Мордовии, тогда Тамбовская считалась, сейчас на территории Мордовии его родное село. Из сибирских сел, Тюменской области, Новосибирской, Курганской области приходили, из Казахстана, Узбекистана шли талантливые молодежь. А теперь писатели приходят в литературу из Татарстана и немного из Башкирии еще идут. И в искусство, в литературу сужается география, хотя народ остается, да, везде, проживает, но от языка, к сожалению, отдаляется народ. Вот я татарский писатель, выросший в татарской среде и пишущий на родном языке, не зря уже в течение 15 лет возглавляю федеральную просветительскую газету «Татарский мир». Газета в основном, кроме одной страницы, выходит и издается на русском языке. И меня иногда за это и критикуют. Почему ты этим занимаешься, татарский писатель? Я хорошо осознаю, что более 75% моего народа сегодня читает на русском языке. Они тоже себя считают татарами, они тоже хотят знать, быть в курсе о татарской культуре, о литературе, о жизни своих предков, об истории нашего народа. Вот
этому мы служим. И я очень рад, что нашу газету читают не только в Татарстане, а прежде всего за пределами нашей республики. В Москве, Санкт-Петербурге, Узбекистане, Казахстане, сибирских селах. У нас есть даже подписчики в США, Финляндии, Австралии да. даже автор есть у нас свой, Австралии, да? свой собственный корреспондент, живет в Сиднее. Отлично. Более того, я хочу сказать, что ваша газета отличается очень высоким качеством печати, именно технически, да, у вас прекрасная бумага, прекрасная печать, фотографии, то есть вы настолько внимательно и скрупулезно отнеслись к тому, как выглядит газета. Я вот в этом вижу еще один смысл, чтобы людям было вообще приятно держать в руках татарскую газету, да, читать ее и, ну, становиться постоянными читателями. А татарская страничка, вот, которая есть в каждом номере, для нее легко вам найти авторов? Ну как нельзя? Очень много. Да? Я же говорю, татарская литература развивается, очень много произведений пишется, и потом мы же не ограничены только сегодняшним днем. У нас прекрасные писатели были, прекрасный фольклор есть, устное народное творчество. Мы все это предлагаем современной молодежи, современным детям. Вообще проблем нет. Отлично. Абсолютно нет. Отлично. Проблем. Скажите мне, пожалуйста, как начиналась эта газета? Это была ваша идея? Вы вот поняли, что вы без этого не можете жить? Или это как-то вот ваш рупор, то есть ваше отношение, ваш вклад? Как вы это пришли к этой идее, к газете? Ведь газет много. Вы знаете, в свое время, в начале этого века, по инициативе выдающегося мирового хирурга Рената Сулеймановича Акчурина в Москве была создана общественная организация «Ватанан», «Моя Родина», «Моя Родина». И туда вошли выдающиеся представители татарского народа, такие как Фикрят Табиев, два брата Акчуриных, Ренат Кудашев, Ренат Смаков, Фарид Сайфуль-Мулюков, по сути дела, лучшие сыны моего народа, я так бы сказал. И они решили, а не стоит ли нам издавать такую газету. Решили. И чтобы возглавить газету, пригласили меня. Это неудивительно. Я в то время работал в Союзе писателей, вот Международном союзе писателей, заместителем Сергея Владимировича Михалкова. Как раз Сергей Владимирович ушел из Союза, и я тоже вместе с ним решил уйти и возглавить эту газету. И не жалею. Полнокровной жизни жил и был счастлив издавать эту газету. Я очень бываю счастливым, когда вижу отзывы из разных уголков страны, из разных уголков бывшего Советского Союза, стран СНГ и за рубежа, что все-таки нашу газету считают, признают. Я счастлив. Ну, естественно, как-то в Татарстане ревностно относящиеся люди имеются в нашей газете. Пытались ее и не замещать. Мы даже через Союз Печать ее продажу организовали в одно время. Тоже создали искусственные преграды. Но мы никогда ни на кого не жаловались, спокойно продолжали. Мы ее распространяем, бесплатно распространяем более половины тиража за свой счет. Даже иногда, кажется, на распространение у нас расходов больше уходит, чем на то, чтобы напечатать эту газету. То, что вы делаете «Татарский мир», газету «Татарский мир», причем на двух языках, это, наверное, один из способов, которым
нужно воспользоваться в каждом регионе, издавая свои газеты. Дело в том, что я знаю региональные газеты на татарском языке выходящие, да, к сожалению, огромное количество татар, не говорящих на татарском языке, прочитать эти газеты не в состоянии. А вот деля газету на два языка, можно было бы убить двух зайцев. И информацию донести, и как-то, хоть чем-то, да, привлечь к татарскому языку людей, правда же? То есть это вот, ну, мне кажется, это великолепная идея, она может касаться всего. Творчества, образования. Почему это не делать на двух языках? Ну, это, конечно, не выход из ситуации. Ну, издавать нужно и на родном языке. Татарский язык надо пропагандировать, татарскую литературу надо пропагандировать и на родном языке, и в переводах. Но это тоже все в образование упирается. Это все в образование. В какой-то момент настанет, когда негде будет научиться татарскому. Ну, я думаю, что такое время не настанет. Я все-таки думаю, что мы поймем, что не имеем права, чтобы исчез наш родной язык, язык, который в свое время считался международным языком, языком работы всех дипломатических служб Российской империи с Востоком. Все-таки с Востоком Российская империя, царская Россия, общался посредством татарского языка. Я знаю, вы говорите на турецком. Ну, мои предки тоже говорили на турецком. И ваши предки говорили на турецком. Потому что у нас язык общий, тюркский язык. Тюркский, это да. Мы за последние 100 лет так вот расщепляем свой язык. Когда-то и казахи, и татары, и башкиры, и киргизы говорили на одном языке. Скажем, язык Габдулла Тукая и его современника Яхья Кемала Бейатлы, поэта турецкого, друг от друга очень мало отличаются, очень похожи друг с другом. Во-первых, наш татарский язык очень сильно персидские, арабские слова увели в сторону. Во-вторых, за последние 70-80 лет все термины мы через русский язык воспринимаем, а русский язык с запада берет. Вот так языки все-таки тянутся, и в русском языке огромное количество терминов татарских. По сути дела, даже некоторые ученые говорят, у нас не преобладают ли слова, приходящие через татарский язык в русском языке. Если их начнешь перечислять, даже много, сам ахнешь. Да, это точно. У вас есть... У нас общая история. Общая история. Общая культура. И очень большая, на самом деле, история, очень глубокая. Вы преподаете в Турции, преподаете в Тунисе, да? Это советская литература, насколько я понимаю, да? Курс называется советская литература? Ну, советской литературы сейчас нет. Предыдущая наша. Можно сказать, русская литература тюркских народов. Тюркских народов, да. Хорошо. Ну, естественно, знание русской литературы тоже этому способствует. Ну, понятно, что многих татарских писателей, в общем-то, называли потому что интерес к русской литературе огромный. И в тех странах, где я бываю. Потому что классическая русская литература, она является чуть ли не образцом для многих национальных развивающихся стран. Вы чувствуете, что там интерес больше, чем здесь? Чему? Литературе, к русской интерес, литературе. Любознательности, естественно, больше, а интерес больше сказать нельзя. Интерес, вот, например, при встрече со мной, интерес к татарской литературе огромный.
у студентов, вот, например, недавно, еще прошлый год уже, сейчас в последнее время выезда нет, в Измире я читал лекции среди студентов, туда и аспиранты, и ученые собираются, просят разрешения, чтобы посетить. Интерес огромный, интерес огромный. Еще лет 20 тому назад, когда ты говорил, мы говорили, что я из Татарстана, в Турции даже отвечал, из Казахстана. Вот, знаете, большое количество людей даже о существовании нашего народа не знало. А теперь по всей Европе и во всех восточных странах Татарстан знают. Да, и благодаря, между прочим, ее развитию, Казань, Татарстан сейчас у всех на слуху. У всех на слуху, да. Да, это тоже завоевание последних лет, десятилетий. Согласна, да. Все знают Казань, все знают, что она прекрасна, да. И получается, с вашей помощью узнают и о культуре, и о литературе. Не только народа нашего. Наша интеллигенция посещает эти страны. Уже сейчас очень много преподавателей, которые постоянно проживают в Турции, в арабских странах, персидских странах и прекрасно читают лекции о нашей культуре, о русской культуре. Теперь все двери открыты. Все двери. Скажите, пожалуйста, я знаю, что у вас две дочери, три дочери, да? 3 дочери. Кто-то из них унаследовал вот такую тягу к литературе, кто-то пытается что-то писать? Ну, во-первых, я сам никогда этому не способствовал, и они прекрасно знают наш родной язык, они прекрасно умеют читать на родном языке и разговаривать, и воспитывают своих детей не только на татарском, русском, на английском, французском языке, они умеют говорить все. Но я никогда и вообще не следую, чтобы дети следовали за родителями. Ну, литература это такое дело, ну, тут просто давай пиши, ну, конечно, так не пишется. Конечно. Может быть, что-то вдруг если было бы что-то, они писали бы, может еще что-то появится, напишут. Да. А я их никогда не тянул за руки, и слава богу, они сами тоже особо не тянутся. Ну, то есть они смогли реализоваться в других профессиях, и это же здорово, что они говорят на других языках. Я это одобряю, потому что сегодня быть писателем – это уже не профессия. У нас в стране литературой себя или тем более уже семью накормить мало кому удается. Это общая такая болезнь и трагедия нашей культуры. И, кстати, русские писатели считают так же, как я. Ну, некоторые там коммерсанты от литературы могут чего-то добиваться, но большим поэтам, настоящим писателям удается очень тяжело концы с концами сводить. То есть все-таки это может быть второй профессией, да, это неприбыльное дело. Ну, а вроде бы и раньше тоже не так, чтобы барствовали всегда писатели, то есть всегда это, в общем-то, стезя тяжелая была. В советское время писатели неплохо жили. Ну да, все-таки писатель в советское время это была профессия. Профессия. Ты кто писатель, кто поэт, и действительно это профессия, которая приносила деньги, издавалась там и так далее. Скажите, пожалуйста, я понимаю, что вы не любите говорить о планах, о мечтах, о творчестве, тем более, которое сейчас вот происходит. Когда вам и где вам пишется легко? Пишется, когда ты созреешь. Место не важно? Независимо, где ты находишься. Ну, естественно, я больше люблю писать в своем доме в Казани. А когда-то, когда жил в Казани,
я больше любил к родителям в деревню ехать, и в родительском доме лучше писалось. А сейчас независимо, и в Москве работает прекрасная. Я читала, что вы свой роман «Мост над Адом», кажется, писали практически в самолете, да? Да, я это говорю. Ну, тогда очень занят был. Еженедельно работал одновременно в Москве и в Казани. В Казани возглавлял Союз писателей Татарстана. Да. В Москве в Верховном Совете. Это очень серьезная нагрузка. Возглавлял. И при этом еще писать. Каждую неделю туда-сюда летал. У меня свободное время было только в самолете. И еще один вопрос. Вот такая уже сейчас современная жизнь, компьютеры, планшеты и так далее. Как вы сейчас пишете? На компьютере или от руки? Я уже от руки писать разучился. Иногда, когда автографы пишу, подписываю, даже ручку. Я понимаю, у вас хорошее чувство юмора. Ручку меня отказывается писать, потому что паста остывает за это время. Да. И я уже лет 20 ноутбуком только работаю. Ноутбуком работаю. Прекрасно работаю. Я просто знаю, что очень многие писатели, которые вот начинали, допустим, в 70-х, 80-х, они говорят, нет, я не могу, я только от руки, мне так вот проще. Раньше, вот, скажем, такие произведения, как первые произведения, и в том числе «Мост над Адом», в том числе «Львы и канарейки», я писал ручкой. А потом на машинке печатал сам, доводил. Когда переписываешь себя, все равно это очень тяжелая работа, как будто заново пишешь. Много исправляется. Поэтому себя я пересчитывать не люблю, боюсь. Иначе заново начинаешь опять писать. Понятно. Ну, то есть, но вы принимаете редакторские правки, да? Или вы как относитесь к этому? Нет, я сам себя редактирую. Сам себя редактируете. То есть редактор, он только... Потому что бывают редакторы, которые очень правильно редактируют, а есть некоторые люди, которые считают, что он, если ему, как будто он может всех редактировать. Я, например, когда редактором журнала «Казан-Утлары» работал или директором татарского книжного издательства работал, уважал личным способностям, но не пытался дописывать за видных писателей. Ну, помогать молодым, неопытным можно. Все-таки у каждого свой стиль, даже своя орфография. Ну, это совершенно точно, конечно, да. Каждый пишет по-своему. Такой еще вопрос. Есть литература, есть общественная деятельность, есть замечательная газета, круг общения, конечно же, непростой, а очень интересный. Вы общаетесь с видными деятелями литературы, политики, творческими работниками. А что еще есть? Может быть, спорт? Вот вы замечательно выглядите, вы очень стройный, очень такой подтянутый. Ну, чем увлекаетесь? Я всю жизнь был спортсменом, да. Я лыжником, перворазрядником, даже кандидатом в мастера спорта был. Прекрасно играл я баскетбол, волейбол и футболом увлекался. По сути дела, я живой парень был и бегал прекрасно в университетских соревнованиях. Ленинской эстафете в Казани всегда какой-то этап я бегал. До сих пор я в движении, я душой не склонен стареть. И это совершенно верно. Я даже знаю, что вы еще и в шахматы хорошо играете, и даже однажды поставили... Это давайте прекратим. Врагов много нажил и шахматами. Хорошо. Потому что любой шахматист не любит, когда у него выигрывают. Я тоже не люблю, когда у меня выигрывают. Ясно. Но тем не менее, я так понимаю... Даже картежники так
у картежников. Ну, в любой игре, правил, конечно, в любой игре ты люблю играть каждый. теннис большой, бильярд люблю сейчас. По сути дела, продолжайте жить активной жизнью. Только дай повод, я все люблю. Отлично. Я знаю, что мы уже давно говорим. Спасибо вам огромное. Вопросов есть еще много, но я знаю, что в одну встречу, в одно интервью всего не уместить. Мне очень приятно было получить ваши развернутые ответы на все вопросы. Очень приятно было услышать много интересных историй, случившихся в вашей жизни. И, конечно, бесконечно приятно читать вашу литературу. Я недавно познакомилась с вами как с писателем и очень-очень увлеклась. Спасибо вам за творчество и спасибо за интервью. В последние минуты хотелось бы услышать от вас, может быть, пожелание молодежи стандартное, либо пожелание соотечественникам, сородичам, татарам. Я знаю, что вам есть что сказать, и вы говорите это постоянно в каждом номере газеты. Можно что-то в интервью тоже? Конечно, пожелание. Все-таки жизнь дается один раз каждому. Все-таки ее, хотя я за Островским пошел, по-моему, прежде всего надо служить своему народу, своей родине и не терять те сокровища, которые нам переданы поколениями наших предков. Это касается и родного языка, национальных обычаев, культуры, национальных традиций нашего народа. И вообще беречь, дружить, любить свою родину и никогда с представителями других народов не говорить свысока или из пола, с уважением относиться ко всем. И тебе, и представителям твоего народа другие будут относиться подобным образом. Спасибо. Спасибо большое. Сегодня мы говорили с замечательным писателем. Я искренне рекомендую почитать все произведения Мухамадиева Рената Софиевича, потому что он мало того, что это человек, настоящий патриот своего народа и родного языка, родной литературы, но еще это человек, который увидел все, что дала история нашей страны в течение очень многих десятилетий. Он увидел это все своими глазами и рассказал это в своих произведениях. И это на самом деле очень дорого стоит. Это не фантазии, это реальные истории, реальные герои и очень четкий, глубокий, широкий и очень профессиональный взгляд на то, что происходило с людьми, страной, с народом, ну и, наверное, вообще с человечеством. Спасибо вам большое за внимание.